У Житомирі цілий дитячий садок за мінусової температури може опинитися без опалення. Вранці 19 січня батьки дітей дитсадку номер 15 забили на сполох. Люди кажуть, від вихователів та завідуючої дізналися, що представники компанії, яка надає послуги з газопостачання, пригрозили вимкнути в дитячому садочку опалення. Сьогодні я прибінка в діські і мені воспитательниця сказала, що інформацію ту сьогодні в 10 часов дожди прийти представитель Житомиргаза. и отключить садик от отопления. Как? Каким образом можно просто принести уведомление заведующей о том, что целый детский садик, где находится 262 ребенка, приблизительная цифра, потому что я точно не помню, вот, и поставить перед фактом, что мы придем и вас отключим. То есть как бы, ситуация мне, как родителю, непонятна. Вот, то есть, и мы ми вже вот полчаса, вони так і не прийшли. есть я хотів хоча б лично з ними зустрітися і пообіцятися. есть як вони на це э, є у них свої діти, і как би бы вони реагували на це все самі. У міській раді кажуть, проблема дійсно існує, але влада не допустить відключення дитячих садочків і батькам не варто непокоїтись. Заступник Мера Матвій Хранов пояснює, плутанина не виникла, бо заклад не може зробити стовідсоткову передоплату на газопостачання. Це поставий конфлікт, який перейшов новий конфлікт. Uh -huh. uh, ситуация следующая, никто не позволит отключить uh, учебные заведения, тем более садики, это манипуляция. Ситуация ну, следующая, это, это все новостворение юридичной особы uh, Поэтому тендера в прошлом году они не проводили, они сейчас только их проводят. Уже заведены лимиты, то, что в начале года они проводят, все сделано. Но они требуют стопроцентную предоплату. Мы не можем взять 100% предоплату, потому что кашторсы только сейчас закрываются, это бюджетный процесс. Если бы тендера были проведены раньше, как, как у всех организаций, которые из, из года в год их проводят, mm -hmm. то там есть такая процедура, когда можно брать 20% от суммы тендера для того, чтобы перекрыть межсезонный период. У новых организаций этой возможности нет. И все поставщики прекрасно эту ситуацию знают, идут ну, навстречу. Ну, кроме mm -hmm. наших партнеров из за заштормах газа. Поэтому мы со своей стороны, опять же, делаем все возможное, но я считаю, что это манипуляция. Никто не даст отключать. То есть ставить в администрацию учреждений, мы администрация сразу сильно в не даст, Никто не даст отключить в зимний период.